А знаешь, почему на X5 104, особенно на машинах, примерно 2020 года выпуска, плюс-минус там пару лет, ни за что не догадаешься. Приехала к нам такая машина с пробегом, сейчас скажу точно, 130 тысяч всего-то, да, для такого дорогого автомобиля, и уже застучала. Косяк заключается в чем? Когда ты начинаешь крутить руль, особенно в крайних положениях, ты слышишь такой небольшой щелчок, стучки небольшие, да, в районе рулевой рейки. Проблема заключается в чем? У тебя конструкция рулевой рейки состоит в следующем. У тебя есть приводной вал и есть рейка. И у тебя с левой стороны, где у тебя входит ведущий вал приводной, у тебя стоит опорный подшипник. Никакого упора у тебя нет. У тебя упор стоит с правой стороны, где у тебя гайка и втулка. И когда у тебя... А по подшипнику этого у него пластиковый сепаратор. И когда ты руль выкручиваешь влево до упора, то у тебя получается большое плечо. И если ты где-то входишь в поворот и куда-то, не дай бог, попадаешь колесом в небольшую ямку, то у тебя из-за этого усилия большого плеча там момент возникает. Почему? Потому что у тебя ломается не там, где приложена максимальная сила, а там, где приложен максимальный момент. А момент – это у тебя сила на плечо. Вот и в данном случае у тебя может треснуть сепаратор, он не рассыпается, но он трескается. И когда ты при максимальном вывороте этого руля начинаешь движение, у тебя идет усилие на этот подшипник, шарики за счет этой трещины чуть сдвигаются и появляется вот этот вот щелчок. Никто бы не мог подумать. Но мы провозились с такой машиной, хрен знает сколько времени, пока не догадались, что это из-за этого. Вот такая вот фигня. Поэтому, если что, ты знаешь, где нас найти. Москва, Добролюбова, дом 2Б, строение 6. Ждем вас.